ребята, почему я сейчас очень даже часто снимаю видео? Да потому что мне сейчас пришла вот такая посылочка с 3D-ручкой. Да, ура! У нас сейчас Мы будем распаковывать 3D-ручку. А если кто хочет, как я буду с ней рисовать или рисовать вообще буду ей, тогда пишите мне в комментариях. А сейчас я хочу просто сделать обзор. Так, вот такая вот у меня коробочка. Ссылку на магазин я ставлю в описании. Может быть, оставлю. Так, скорее всего оставлю. Так, все легко открывается. Блин, классно. Вот такой набор внутри. Сейчас покажу сами нашу ручку. Вообще в восторге я держу эту ручку. Она, кстати, очень даже легкая. Ничего не весит. И в наборе тут только тут, тут, пластик. У нас мы сразу заказали пластик, чтобы рисовать, то этого типа хватит, да. Я не задружа, хватит, не волнуйтесь. Блин, какая ласточка. И даже тут еще нужна какая-то коробочка и, как всегда, инструкция. Это ручечка. Так. Чтобы хорошую, я думала, подделку, потому что вот эти типа, ручки не должны подаваться еще в Америке, ну, я тоже не И вот э, питание. Пойдем к другой посылочке нашей. Тут... Ручку я заказала, кстати, желтую. Это чтобы вытягивать дисплей. Это чтобы вытягивать дисплей. Короче, я тут еще не до конца разобралась, но буду разбираться. Так, дальше вторую интересную кожу у нас И вот столько у нас цветов пластика. Сейчас я покажу каждый отдельно. что то у нас тут черного нет. А есть все. Первый это такой бледно коричневый. Это может и есть коричневый. Тени тут есть темнее. Да, это бледно-коричневый такой. Блин, я держу это в руках. А -а -а -а. Так и дальше у нас идет фиолет. Мы заказали 15 цветов. Еще один Не скажу, что уж такой сильный твердый пластик. Дальше идет у нас фиолетовый. На камере это отражается почему-то как синий, но вблизи он фиолетовый. Вот синий. Сейчас сравните. Все. Сравнивай. Да, это фиолетовый. Вот такой вот, синий, ярко, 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 синий, ярко, синий. У меня еще что, из школы уже могу заказов. Это То есть что-то такой черненький. Обязательно на пару белый. Кто хочет, я, чтобы я посетила, еще раз пишите в комментариях это. И ставь лайк, конечно же у меня расцепилась красная моя лапочка моя. Вот такая вот. Дальше у нас красный дисплей. Дальше у нас желтый, как моя ручка. Банана. Банана. Такой желтенький. Дальше зелененький. темно зелененький. Дальше оранжевый. Что-то не кажется, на камере вдруг вообще цвет. Если сейчас будет ярко-розовый, я просто. Он длиннее! Каков что-то как камеру делаешь? Так, да, там что-то... Я еще не все остальку достала. Это что? Сейчас раскроем. Какой-то гель пишут они. Во-первых, что это? А во-вторых, для чего это? Так, не употреблять пищу гост. Силикагель. Короче, я не знаю, кто это знает, для чего вообще оно. Пишите в комментариях, пожалуйста, а то вдруг... Дальше у нас вот такие нерадостные цвета, дальше серый. Да почему? Да он не такой. Какашки. Сейчас они не будут Нет, одинаковые. Так, болотный. Серебрушка из зеркачков. Серебрушка из зеркачков. Купаюсь просто в этих. Дальше идет голубой, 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 голубой коричневый, коричневый. Да почему он тут черный? Если честно, это темно-коричневый. Тут какой-то он черный. сегодня на свету хоть видно. Да почему? Придется вам не увидеть красоту коричневого цвета. Просто он очень-очень темно коричневый. Сейчас сравню с черным. Вот тогда вы увидите красоту коричневого. Но мне же не представилось Ну вот, на черном видно. Это коричневый. И дальше у нас самый яркий цвет. Джо зеленый. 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 Ага, зеленый. Вот я цвета купаюсь в них просто. Мне сколько ты писали? Мне кажется, не 15 цветов. Наверное, мне с кем-то раз 10, 11, 12, 13, 14, 15. Все правильно. Я. Если вам понравилось это видео, ставь лайк, пожалуйста.